Всем привет, с вами Славик, и это новый ролик. Это новый ролик, и у меня нет слов. Я хочу возмущаться. Я на эту, как можно сказать мягко, без мата, фигню потратил 5 миллионов 430 тысяч. Я думал, она будет больше. Гораздо больше. А нифига. Вопрос только, где я сижу. Я думал, можно переключать, тут только нет, а тут только вот это и все. Поворачивайся, ну и шо? Ох, я чуть сальто не сделал. Ну и шо? Пикалка-стрелялка, блин. Ну и в чем прикол? Я не понимаю, зачем я такую купил? Я мог что-то нормальное купить. А что я нормально мог купить за такие деньги? Оружие про пропуск. 1 цвет только. Вообще, еще лучше. Назад. Нечего покупать. Нечего. Нечего. Эм, Нечего покупать. Подожди. Максимус это. Да, и все. Нечего. Нечего. Нечего, но одежду я не покупаю. Зачем я столько денег потратил, чтобы купить это? Ох, как вас много. Подожди, подожди, перезарядочка. Гори, гори. Ой, я, кажется, вызвал себе гроб на колесах, то есть на крыльях. Ага. Ох, ой-ой-ой-ой-ой. Зачем я хулигань? Гаспол и больше ничего. Я передумал. Я думаю, тормоз нужно дать и сдать заднюю. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, погнали, погнали, погнали. Ёпар... Дерево. Сейчас будет бабах. Сейчас будет бум. Ну, бум и произошел. Как же без бума? Так, фигня, подожди. Мне интересно, я купил такую дорогую технику. А, доставить 354 тысячи. Она мне вообще нужна? Я думаю, она мне не нужна. А, Понятно, что он тяжелый. Не интересует. Прыгучие баги на заметку взять можно. Нет. Подожди, мотоцикла.
мотоцикла нет. Гроб на колесиках. Машина убийства. Чем эта машина меня может порадовать? Может, цвет? А, Нет, цвет меня не порадует. Цвет меня не порадует. Ой, подождите, изыди. Ага, подождите, 184. Ага. Ага. А. Ага. Ой, как в поворот она плохо заходит. Ее еще и кидает. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Саня, Саня, ты это видишь, Саня? Саня, не записывай, Саня, Саня, ради бога, Саня. Саня, живи, Саня меня укачала уже. Ох, ёпара. Ее кидают, ее сильно кидают. Ее сильно кидает. Не, а можно по машинку по чуть-чуть поадекватнее? Это какая-то резкая, э, непослушная. А, да, даром. Ну, принц, я мог заплатить. Ой-ой-ой. Ой, стоять, стоять. Не выпрыгнуть, самое главное, а то я тут умею это вытворять. Да на каком ты? А, и ради этого я поднимался чуть не на третий. Мне нужно посмотреть, как это нужно будет вырезать. Главное не забыть. Главное не забыть это вырезать. Ох, Саня, Саня, Саня. Ты мог чуть-чуть попозже появиться? Да что такое? Ой, ой, куда вы все едете? Куда вас несет? Для меня. Так, подождите. А если мы поступим... Ой, это что такое? Ой, Саня. Нитро или прыгать? Ну, уехать нитро, скорость. Ну, всегда я могу уехать от любого. Не-не, я лучше, вот, попрыгать. Я люблю прыгать где-то. Можно меня доставить, пожалуйста? Спасибо.
О, вот это то, что мне надо. Это то, что мне надо. Ох, ох, ёпарас. Ох, Саня. Саня, пиво будешь? О. Управление, да, чуть-чуть тут того, чуть-чуть того, чуть-чуть. О, дерево! Да, чуть-чуть того еще есть, но все нормально. Эх, третий раз! Кого я задавил? Я никого не давил. Тихо, бляха, ах, ох, Саня. Третий. Почему у меня третьего прыжка нет? Мне так его не хватает. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Валим, валим, валим подальше от мусоров, чтоб они нас... Ну, вы поняли. Идеальная парковка. Паркуйтесь так же, как я. Всегда срабатывает, всегда бесплатно. Это что, была реклама? Надеюсь, это не прозвучало как реклама. Я об этом надеюсь. Так, я надеюсь, что это также реально не прозвучало, потому что это будет ай-яй-яй-яй-яй-я. Ахаманех, хопан, о, о, вау, вау. Я на арабском заговорил. Языки перепутал, ну с кем не бывает. На арабском заговорил. Давай, я держусь. Я держусь. Подождите. Помогите. Помогите. Не видите, тут ламба, у нее тут еще одна секундочка, и все, эта ламба будет плавать. Помогите! Куда я вообще стреляю? Давай, если ты сейчас Давай, задний ход, давай, давай. Ты же самая быстрая. Но не самая задняя. И как вот это можно назвать? О! Хотел сюда выехать. Потом я вспомнил, что я Ларин. Что это за дырочка такая? Это кажется... Не понял ничего, но было очень непознавательно. Надеюсь, меня сейчас не бомбанут. Глазки бережи. Да. Так. Подожди, как слезть? Ага. Как светло. Теперь мне что, бежать до сюда прям? Как это было тяжело подняться. Он головой отбил ракету.
Ложись! Я горю в воде. Я сатана. Как можно гореть в воде? Это что за планскам такой? Гореть в воде. Гори в аду, гори в воде. Это вообще законно в России? Не. Хотя Россия страна чудес, тут все законно. Даже это. Даже я считал, что это будет круче выглядеть. Я ожидал совсем другого. Я не учусь на ошибках. Я точно не учусь на ошибках. Ты где, сатана? Это не я. Мистер уважаемый полицейский, я буду рад, что вы мне отдадите свой байк бесплатно. Да был, я по тебе стрелял, ты должен был приехать и мне набить мое личико прекрасное. Почему ты не вернулся и не набил меня? Вопросик такой маленький. Мистер уважаемый полицейский, который уже уехал. А, О, спасибо, вы меня подбросили. Как мне приятно. Я всегда мечтал с самого детства, чтобы меня сбил грузовик. Ой, это моя детская мечта. Ты понимаешь, что это была моя детская мечта, она сбылась. Подожди. Чё я ору на него? Нужно все делать по-мужски. Все по-мужски. Не. Я ему петь ничего не собираюсь. Скапывать, копать то же самое. Взят? Вы кого хотите обмануть? Подожди. Это была моя детская мечта, урод. Мама мия, что там за выкрутасы? Это что там за не чты? Что там за... Да? А где? Кто? О, здорово. А чё вам надо, ребят, от меня? Я все делал законно. Ну, так же, как всегда, я убегаю, вы ловите. Ждем, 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 ждем. Какие-то они сегодня скучные. Вот это та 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 ранда да да ранда да да ранда. А ну-ка, подожди, а ну-ка. Это было задумано. Все, я пошел вон. Все, мне надоело. Мне стало скучно. Давайте, до свидания. С вами был Славик, Громанчик и Мусора.